the way boy повертаємося в арену Москов, де відбувається одна четверта фіналу сосвітньої серії боксу. І до вашої уваги вже третій поєдинок Раджаб Бутаєв проти Дениса Берінчика. Це вагова категорія до 64 чотирьох кілограмів. дуже да, ми чекали Дениса Біринчика в составі українських атаманів в цьому сезоні. Дійсно, наверно, саме боксер. В принципі, в цьому сезоні, тому що не ми на нього в прошлом сезоні є уже. Одна победа у него в этом сезоне. Денис Беринчик выиграл представителя команды Германии Артема Ратуняна с общим счетом 46-49. Единогласно именно его появление Дениса Беринчика вы смотрите. Кепка в поддержку. Василия Ломаченко. Футболка тоже хай-тек. Но и знаю, что Василий Ломаченко тоже сейчас смотрит этот бой. Он тоже всегда поддерживает Дениса Беринчика. Но Беринчик тоже. Но это Тим Ломаченко. Мы видим, что написано у него на спине. Знаешь, это ковражение... Якщо не особистою присутністю, так то да, принаймні своїм ім'ям дещо посіяти певну паніку в серцях і в голові російських боксерів. А, ну а щодо Бутаєва, то вже зустрічався з ним Беринчик на універсіаді, і програв. Програв, на жаль, тому знову ж таки шанс на реабілітацію для Дениса. Будемо сподіватися, що з холодною головою він підійде до цього двобою. Пока что рахунок у серии ровный 1-1. Юрий Иванович Ткаченко в углу Дениса Беринчика. но и соперник Дениса Беринчика Раджаб Бутаев. Также победитель универсиады в Казани. Ну, наибольшая своя досягнула, так, я боксера. Как раз вот э, с Беринчиком они встречались полуфинале. Бутаев с гарным настроем выходит да, на и там такая какая-то победа была 3-0 в пользу Бутаева. и помним, у Баринчика была травма, про это тоже не следует забывать. И вот повернулся в ринг. Вот то, про что мы говорили, есть что доказывать каждому из боксеров. Визитка. Также, да, роки. Да, визитка соперника на ваших экранах. Раджат Бутай в этом сезоне провел только один бой. И проиграл Луису Оливе, представителю как раз Куба Домодорес. Так, это был первый вечер. Это не за... Валентин Соболевский, это как раз Ткаченко Юрий Иванович. Тренер Дениса Беренчика.

и его соперник в красном углу, fighting out of the red corner. Ему 24 года, рост 180 сантиметров, вес 63,6 килограмма. 24 years old, his 10, 180 сантиметров tall, official weight 63,6 kilograms. Его рекорд WSB – один бой, одно поражение. His WSB record – one bout, one defeat. Победитель всемирной университеты, World University winner. Тами і Russian boxing team, тим радшає. Ну Чудово, насправді, усвідомлює Бутаєв, що буде десь Берінчик реваншуватись, знаючи характер так українського отамана, знаючи, що звик він повертати борги. Чекали насправді на поєдинок Берінчика проти Станковича, коли ще не було ж відомо широкому загалу про його травму. Так про ось цей знову ж таки матч реванш десь очікували, не сталося. Ну і перший раунд до вашої уваги. Цікаво, як розгортатиметься подія. Беринчик пішов вперед, дещо заштовхати суперника, дещо збитиму дихання одразу по корпусу. Красивый правый Беринчик, И вот так, шутая к удобстрелу, издается его знайшов шов Ну, действительно, да, но ну, соскучился да, мы, соскучился я очень за боксом Дениса Беринчика, вот, за то, что он прет вперед. Ой, знаешь, в так? Характер не боксера, характер. Но, опять же, тут сразу хочется сказать про разницу в росте. Судя по официальному сайту Всемирной серии бокса, это 10 сантиметров. Ну і зараз, ці, до речі, 10 сантиметрів далися. Знаки Кинувся вагою і ростом на Беренчика Бутаєв. Поклав того на Канвас. Берінчик буде змушений різати дистанцію, так? Скорочувати її, десь виходити на зручну для себе. І без ніякої розвідки розпочали Будбоксера. Ну, зрештою, яка розвідка? Так, коли ти Боринчик знає Бутаєву через ту поразку, а Бутаєв знає Боринчика як мінімум не лише через Поразку, але взагалі через здобутки українського боксера. Пропочинку, як це ще й не нагадали. Відкриває він корпус у цих кінчах. І ось пішов розмін. Пішов розмін, а десь в цих розмінах, мабуть, себе Боринчик буде відчувати більш впевнено, таке враження. Опять же, это рост, это длина рук соперника. Ну, Денис Беринчик боец. Да, помогает тут провести туда ладу амуницию. Так. А Беринчик джал, однакинуто в Да, там в глазах у Дениса Беринчика все написано. Можно прочитать его настрой на сегодняшний бой. Мы также все очень сильно за него переживаем. Минута 20 остается первого раунда. Ну і Раджаб Бутаєв починає подвязувати не, не пускати в Вот розміни. Активний бокс Дениса Беренчика. А вот такой вот активний бокс, коли Денис іде вперед, то він пропускает, к сожалению. Ну, и Слева. Якщо Бутаєв так иде вперед, то одразу, аби не напоротися на контратаку, двійку виконав і одразу в'язати. Ось і Берричик повертає боржок, кидає на канати свого опонента. Ух, тут как сверху провел Денис Беринчик. По касательно прошел. Если бы там попал Денис Беринчик, ну, как встречаю, встречаю его, вот, конечно. Все знают, что надо встречать Дениса Беринчика. Далеко не у всех это получается. Еще Знову не буду, не забыть, там еще выход. Знал, что не Да, проигранный бой Дениса Беринчика. Мы помним в прошлом сезоне. Главное, выводы. Я працюю, по корпусу в клинче Денис Беринчик. Не дозволяє супернику вільно дихати жодної миті проведення у рензі. іскренні пішли в Первому раунді. Побачимо, яким буде рахунок. Непогано було взяти цей перший раунд, так. Звичайно, не за беззаперечною переваги, але... Ще раз отут от достає Бутаєв. Бутаев. Низко опустился. Вот голову опустил Денис Беринчик. Вот опять же это длина рук. Защищается, все на руку принимает, на ближнюю руку Денис Беринчик. 10-9. <гум> ну ладно. злише мы будем, как-то кажуть. Ну, в спортивной злости, опять же, Денису Беринчику не откажешь. Он всегда заряженный, он всегда, же, идет вперед. Так сказать, ни шагу назад от Дениса Беринчика. Всегда за это его и любят, за его зрелищность. Но надо не забывать и про защиту. Так, у Орынзи Беринчик страшный питбуль. Так что, до Тут крока назад не будет. Может, десь и дарма, так? Но также хочется напомнить, что ответная встреча украинских атаманов и команды России в, в эту пятницу 4 апреля в прямом эфире на телеканале 2 плюс 2 в 19.00. Мы вас всех ждем и, ну, конечно же, поддержите в зале украинских атаманов в городе в Донецке. Это будет проходить. Атаманам нужна ваша поддержка. И мы также очень надеемся, что Александр Русик вернется со своей миссией из Китая и также поддержит украинских атаманов хотя бы вот комментариям с нами. Так, благочинные миссии под Ну, Но у нас там сейчас он вяжет оппонента. И за раз, короче, БТА вдало выходит. Все остановище. Она а там изудра захватывается в у Значит, у Равлок. Ну тут там на три заиграла, голова назад откинулась только что а у Бутаева. Попадает Беренчик и только что дважды короткие прошли. Добре, добре, майже розвернув Берінчик суперника, опинившись в куті. Десь там пік в кроку не вистачило. Не чують, арбітра. не чують арбітра обидва боксери. Команди не виконує, тому змушений він втрутитись у цю суперечку. Питається, питається Бутаєв одтісніть, двінуть, толкнуть Бірінчика на дистанцію, яка нужна йому. Это... Ну, даже среднюю дистанції не назовешь, он вообще хочет держать Беринчика на вытянутой руке. Но не получалось пока ни у кого это сделать. Здесь очень здорово эту дистанцию, хотя вот так вот много ударов кажется от Бутаєва. Не все, далеко не всі точные. Сейчас все ж такое даємо належно. Так, Бутаєво серйозно суперник це помітно із характером хлопчина. Багато хто програвав Беренчику саме в першу чергу, так, через відсутність такого характера. Да, и когда Беринчик просто рубил соперников. Опять же напомним, что 1-1 у нас сейчас после двух встреч, сегодняшних встреч. Это третий бой сегодняшнего вечера. Впереди у нас еще и Митрофанов, наш Митрофанов и, конечно же, Сергей Корнеев в самом тяжелом весе на сегодняшний день. Корнеев уже разминается. Наверное. Корнеев, да, он всегда заряжен. Сейчас в ринге Денис Беринчик также очень надо сейчас нам победа Дениса Беринчика. Мы на эту победу очень рассчитываем. Потому что, ну опять же, встреча потом в Донецке. Тут уже приходится считать победы. Тут все может быть. Опять же, у нас есть и тай-брейкер Гонзуля. Но... Ну, Ого, -го. -го. что-то... А. Так, девчина она, она выскочила. Так, у рынка. Под горячую руку. Ну, пометаем. Минулый сезон, когда у тайбрейк, очень назывался матчем смерти, так? Это мы его так называли. Опять же, Стрецкий там у нас должен был быть один раз тайбрейкером. По-моему, со встречи с итальянцами, когда была, было... Особенно мы это обсуждали после того, как 4-1 там проиграли, когда выиграл только Саша Усик. Ну, тут здорово. Мы намолотили итальянцев и прошли в финал. Счет был 5-0 в Киеве. Ну Но и, там... к сожалению, помним мы тайбрейкеров в финале. Очень странно был выбран этот вес. Ну и почему Там, думаю. где максимально... Все было максимально прозаично. Mm -hmm. Да, еще что-то. Да, 2-0 по раундам. 10-9 дважды Бутаеву отдают. Причем у кого не выникает жодного срока. Так, уже одного из mm -hmm. да. трех арбитров. Третий раунд. Борінчик одразу кидається вперед, десь занизько опустив, можливо, голову. Да счет, я Можливо, тут дійсно час дещо гамувати свою пристрасті. Хоча, можливо, запізно. Вумовувати навпаки, для мати суперника тут все вже треба дівати холодною головою. Опять же, защита. Но пошел тут, тут, посмотрите, и соперник у нас Бутаев в размене с Беринчиком. Ну на БЛГ а уже что-то, с... да. Это уже бокс Дениса Беринчика. Вот тут арбитр абсолютно третий, абсолютно занят. Корпус также проверяет Беринчик. А возвернуть увагу, так обытает Дисней. Силы каши друга. Ковр, но ну, и надев луча. Прижал канатом соперника Денис Беринчик. Пытается обрабатывать полностью. Вот, по пояс, конечно. Вот, проводит тоже свой удар. Попадает Беринчик, но наткнулся и на этом Там легкое касание было, но это несколько остановило. Вот запал удар Дениса Беринчика. Ух, тут. Не сказал, классно пропустил. Раджаб Бутаев. Классно попал Денис Беринчик. Хотя, как видите, и пропускает, к сожалению, вот эту ближнюю пропускает, руку. Пропуская, Десна помещает. если Денис Беринчик, обоих но когда так разрываешь дистанцию, часто можно накоротиться. На тычок такой своєрідний. И слава богу, что это лишь тычки. Пока что. Следовательно, Ну и так. Электрика у нас пошла в зале. Вот единственное, что хочется рассказать. Вот в весе 65-69 сборной России. Такой боксер. Я, в принципе, за него буду болеть. Или как тебе понравится. Человека зовут Александр. Фамилия, внимательно. Без Путин. А вряд, буду, такого, за но в составе сборной России есть такой человек, чемпион России, также достаточно известен на аматорском ринге. Но вот такая фамилия. Важные 30 секунд. Ненадолго я отвлекся. Важливый важливый раунд. Тут раунд тоже виден, на Тут целковый ты но пошла. Тут же, наверное, тактика такая, вражина. Не может подавать всю дистанцию Боринчик без тракта, как бы, мол, Да, но такой бокс, когда ты предлагаешь, ты, конечно же, пропускаешь. Ну, тяжелый бой. Тяжелый бой. Третий раунд. К сожалению, много попадает Бутаев. Ну, у нас правде, ведь наложено квалифицированный боксер, все помните, так? И с характером. Действительно, у хлопца все хорошо. Не зляклыл. Хлопал бы его на вид. Вот так, на, снизу, на шабах, так прошло, так, там, Ну, вот конечно, тут опять же режиссеры московские выбрали моменты, которые повторяют такое впечатление пока, что Беринчик в третьем раунде ни одной атаки не провел. 10-9 всіх суддів, третій раунд. раунд. раунд, 4. Ось зараз Бутаєв буде дозволяти собі десь заспокоїтися. Ні, це з боротьби. Не вперше і в цьому двобої, не вперше цього вечора. Влучає Бернічук у корпус у першу чергу. Білий зайшов. Не цікаво, в яких фізичних кондиціях буде Битав так у четвертом на п'ятому раундах. Вимахався чи ні? Также очень серьезная принципиальная встреча между, опять же, четвертинал всемирной серии бокса Куба Дома Дорес против USA Knockouts на канале 2 плюс 2 в это воскресенье 6 апреля в 2 часа дня мы вас очень ждем. А тут Баринчик вимкнулся, вимкнулся по повне и Бутаев такое вражение, что он не был готов. До этого спорта на второй 20, хвилин, 20 секунд и пропустил несколько важких ударов. Знову пропускає в корпус. Дещо окопався у нас Бутаєв у четвертому раунді у захисті. Тож Боринчик міцно завжди центром ринку. Важливо це для нього насправді, тому що Боринчик не дозволяє суперникам та особливо втікати від себе. Через руку. А ось і пропускає Боринчик. И снова рука. Новая это рука Бутаева. Да, не, сказать, тяжелый раунд, тяжелый бой для Дениса Беринчика. Проходит к сопернику, разбивает, разрывает этот блок, но и Бутаев готов к этому бою. Так, в атаку не забывает ходить и очень так много приемов у него. Тут и пропускают, но навстречу, да, встретились два удара только что. На Чекулі у полете лише так би мовити. Маринчик намагається достигнуть до корпуса оппонента. Це не в спробі збити дихання, насправді. До підборіддя Бутаєва дістатись край складно. Все ж таки різниця в зрості, в рук. А ось пропускает вот так. Да, да, пропускает он в этом раунде. Включился Беринчик, опять же, много чистых попадений, да и подсел физически, чуть-чуть. Мне кажется, соперник Беринчик побольше попадает. Вот и начал работать и по корпусу, и вот от ударов он уходит. 20 секунд. Но надо вырывать концовочку. Денис, давай. Не-не-не-не, на слит попытался. слит. Все правильно, тоже арбитр. Рефер... Беринчик попадает правой. 10 секунд. А будто уже ваш круг и Да и дышит тяжело. Давай, давай, Денис. Сразу же встает. так пошел по инерции вниз. Не должен быть наш раунд. Ну, на самом все будет показово. Если это и отдадут э, россиянам, то вот с до этого поединка станет все остаточно зрозуміло. Так, Бутаев э, дуже непоганый боксер. Да не, ну если этот раунд отдадут. Да, тяжело дышит парень. Ну, опять же, бой. О! Май же Точечно попал Денис Беринчик. Вот опять же, начинает разбивать защиту соперника. Акцентувані удары теж проходили у Дениса Беринчика, але їх нам не показують. Є 9-10. 39-37. Ну в п'ятому раунді. Прибавлять. Фінальний раунд. Фінальний раунд. Тут треба розбивати суперника. Абсолютно, аби здобути перевагу і перемогу у цьому двобої, перевагу у серії. Тут суперника треба розбивати. Опять же, 1-1. Напомним на данный момент. с двух боев. Е, yeah, е yeah, влучание И начинает просываться на ногах. Беринчик, заходит и за спину. Еще бы нокдаун. Еще бы нокдаун. Работает Денис. Пропускает. Да, но пошел в размен. Пошел рубиться. Беринчик. Готов ли к этому? Раджаб Бутаев. Сейчас пауза будет на пользу Бутаева, на самом деле? Сто процентов. Это тоже Это то, что надо сейчас Бутаеву. это пауза. Он, опять же, сказать, да, рассчитывает на паузу, наверное, неправильно сказать. Вот появился Я И Аяков сегодня выкидал всю дверь, но сейчас мог и в зале облутить. Да, и заводится публика в Москве, то, что мы говорили, что вот... Зал этот превращается, арена Москва, действительно, на эти пять боев настоящий такой файтхаус, где-то где, Колизей. Там где да, Колизей, файтхаус, называйте как хотите, Тут супер принципиальные бои, полторы минуты, Денис, Треба трэбы а чтобы перевага была беззаперечной. Дришит да идет вперед, Беринчик прижимает, ненадолго, к сожалению, соперника, она там сам оказался в углу. Тут ну, даже питається да, вийти із у глас удара. Ну і десь розвернути, можливо, суперника. Це в захист. Це не рахують. Бутаєв починає вмикати в другу руку дедалі частіше. Мінута. Хвилина кричать і у борінчику з кута. на Бутаев дубоксовый. Ну Бутаев да, дубоксовый. но тут как-то и рефери сильно много пауз дает. Попадает Денис Беринчик. Классно два раза нырнул от ударов. Раджаба Бутаева. И снова влучает Бринчик, Не акцентовано, но влучание есть. А Бутаев уже звук за шею у соперника. Когда-то только да, Сейчас единственный выход это вот объятия, это паузы. Потому что Дерис, Дерис, Беринчик его нащупал. Он пробивает его. Здорово сближается Беринчик. Но это точно то, что доктор прописал. С такие секунды шкоду еще раунде всего пять? 10 секунд. Но рефери останавливает в пятом раунде. Но как никогда часто он включается в эту борьбу. На бута Ведверта уже стоит в пятом раунде. Ведверта стоит. Но сколько там было точно. от него... Зараз побачим. Да, сложно что-то говорить. Сейчас уже все зависит, к сожалению, от людей, которые считают. Опять же, в этом сезоне впервые в СБ считают 5 арбитров. Никто не знает, чьи оценки да. возьмут. Возьмут в итоге только трои. Ну да, вот он. Вот он бокс всемирной серии бокса. Всем привет от Дениса Беринчика. судейским запискам. Все три судьи единодушно оценили этот результат 48-47. Таким образом, единогласным решением судей победу одержал и в фаворе вашего победителя по единственному решению Ротшильд! Понятно. Нажали. Нажали Оценки ви услышали, це означає, так. Да, чистая перемога в п'ятому раунді Дениса Бірінчика, но 48-47. 48-47 на користь Бутаєва. Усіх трьох суддів. Ми вам пропонуємо не перемикатися, вже за мить ми повернемось в трансляцію.